รถไฟใต้ดินรถไฟใต้ดินของรถไฟใต้ดินของเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก วันนี้ออกจากรถไฟใต้ดินแล้วนะกำลังเดินไปที่วัดที่เปตวันนี้อากาศคลุ่มฟ้ากลุ่มฝนนะ ไม่มีแดดมีมีมมเมฆแต่ว,ว่าฝนไม่ตกมีอาจจะมีความชื้นนิดนึงดอกไม้สวยนะ บรรยากาศรัสเซียตอนบ่ายๆตอนนี้ก็5โมงเย็นนะ17นาฬิกา2นาที ทานคนก่อทานห้ารูเบิห้ารูเบนก็ประมาณสองบาทสามสิบตอนนี้เดินไปที่วัดที่เินร้านเกบับนะฮะอาหารอาหารอาหรับเนี่ย <Yeah. S 1> ก็มีสวนให้คนได้ เห็นบรรยากาศให้คนไทยได้เห็นบรรยากาศตอนนี้รัเสเซียอุณหภูมิประมาณ18องศาไม่หนาวไม่ร้อนสำหรับคนไทยนี่อา,ากาศอาจจะเย็นๆนะแต่สำหรับอตมาแล้วอากาศไม่ไม่ร้อนนะอากาศกำลังดีใกลอยากมารัเสเซียก็บอกมาอยู่วัดนะครับ Привет. Алена. Да, я Привет. вспомню. Да? Да, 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 да. Как да. я рада тебя видеть. Да. Как? Да, я. Вот. Facebook Live. Люди. Таиланде. Я вернулся из Таиланда три недели назад. А, открытая граница. Да, да, да. Я была в Датсане, я видела, да, проводишь лекции или что-то. Да, во вторник, четверг, сегодня, да. У меня друг, который увлекается да, буддизмом. Да, да. Как дети есть сейчас? Да, двое. Двой сын, детей. дочь. Дочь старшая, сын младший. Дочка сколько лет? Двенадцать. Давайте здесь не мешает. Да. да. Дочь двенадцать, сыну 9. Да. да. Как, твой, как твой... А можно люди смотрят на тебя, чуть-чуть? Можно? Да. <тит> да, я, я до сих пор работаю в университете, но сейчас я ушел от преподавания. Я работаю как университетский совет. Ага. Ну как? Международные связи. Да, наверное, да, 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 да. И я открою скоро филиал СПбГУ в Таиланде. Nah, patroli sejak jam tujuh siang tu. Kamu Ya, ada telan. Sabtu Satu ni ke universiti atau apa pun Satu dan Ya, aku dom ni dari ko di sekolah dah. Sis. Nih, metro Где? Но На севере. На севере, а? Да. Надо поехать ко мне. Я... мы друзья, да, вот там, там. На Фейсбуке, но я очень давно не была. Да-да, да. ты намигнул? Надо да, да, намигнуть меня. Намек? Что я? А да, да, да. ну там, привет. Да, найду тебя. Да-да-да. Да. Я купил дом, купил семью, но я сейчас лучше продам свою семью. Здесь, да, да, здесь? Да, да, да. Неудобно жить там? Нет. Далеко. Я... Дом отдельно, семья отдельно, но просто я на инвестиция купил. И я только вчера продал свою землю. У тебя семья? Есть? Нет. Нет? нет. Хочу, но нет. Тебе можно? Ну, я могу отдать сам. Ну, монастырь. Ну, там, ага. статус. Ну, не хочешь? Нет, нет. Ну, не знаю, просто я много работал и забыл об этом. Да. Тяжело. Забыл ли или не хочешь? Это важно но... понять. Потому что, если хочешь, но забыл... А, был момент, когда я хотел. Да. Но сейчас... Ты вспоминаешь это? Ты, ты вспомнишь это, я? Что ты а делаешь? Как ты меня вспомнил, я удивляюсь. Я вспомнил, а, как а, сестра Юля. Юля. Как она поживает? Она хорошо, у нее, она замужем, у нее маленькая дочка. Где она живет? Здесь, в Питере. А, да. привет, передай обязательно. обязательно да. Я всегда Вы... думал, где Алона, где Юля. Там... Я тебе вспоминаю тоже. Где а, вот. Эду ты с... да. встречаешь? Эудар. Знаете, да? Эльдар Лейла. Лейла, Лейла в Москве да. сейчас. В Москве. Да, я знаю, что она, она и... писала мне, когда мама умерла, да. О, Эльдар, наверное, здесь, да? Эльдар здесь. Да. Да. У него бизнес, наверное. У него бизнес, он развивается И сын у него. А. -а, -а. Да, да. Лейла да. очень высокая, высокий пост, да. Пост, да. кто да. Где она кем? А это что? А, Росатом. Росатом. Непростой. Да. да не, не серьезная организация, да. Очень серьезная, да. Да, да, да. Я очень рад. А кем ты работаешь сейчас? А я психоаналитик. Да? Ну, очень близко к буддизму, на самом деле. Да. Да, да, очень близко. Буддистская Буддийская философия. Я развелась. Развелась. Да, зачем? С мужем. Но это не я, не мое решение было. Мужчине, он да, да Катян да, сам. И у меня сейчас новый мужчина, он очень близок к буддизму. А, -а, -а. а я юнгянский э -э психоаналитик. Джунгиан, да. -да. Юнг, да. У нас очень много точек да. -да, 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 -да. очень много общего. Дюнг он много брал от буддизма. Сам. Он сам брал да. очень много техники, методики от буддизма. Джунг сам он буддист. Да. да, Да, он и, и, изучал очень глубоко буддистскую философию. Вообще восточные да? восточные да. мир, да, да, мифологии, да. да. жалко, что развелись, конечно. Знаешь, все к лучшему. Сначала было жалко детей, жалко. Да, детей, да. Дочка, наверное, взрослая, да? Сколько лет? 12. А, 12. Она уже в своих мыслях. Да, она да, поспокойнее. У нее сын. свой мир. Да, а сын переживает, конечно. Сколько лет я, ему? 9. Нет, ну, конечно. Развелись год меньше, чем год назад, и он еще как? да. Он еще переживает. А есть возможность общаться с отцом? Особ... Общаются, общаются. Раз в неделю точно общаются. Да. Он старается, но... Да, есть... да, да. Я уже потихоньку уеду из России. Да. Я продам землю сейчас. У меня несколько гектаров семья. Я купил и я хочу я сейчас уже продам тира первая сумма получил и куплю дом в германии и mm. я хочу открыть центр медитации там большие mm. планы ну большой план. просто хочу отдохнуть немножко mm. здесь mm. много работал бесплатно mm. вот. и когда я закончил удачное, удачно я снимал нефть нефти, нефти удавление здесь. Получил деньги. Mm -hmm. И сейчас кризис никак. Начинаю сниматься опять. Mm -hmm. Я mm -hmm. думаю, что я получил деньги. Все. Сейчас я понял, что связь что я бросил. Ну, там связи. Mm -hmm. Сейчас okay, хочу обратно восстановить. Да. Ну, это сложного нет. Просто общаться. Есть. Есть. Товары есть покупатели. Если есть интерес общий. А я не спросил. Иногда я работал бесплатно. Бывает, что я помогал, и люди убежали. Или отключили меня. Mm -hmm. Ну так, люди разные. К сожалению, да. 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 Иногда я работал целый год. И заключили договор, и пока mm -hmm. бывает. Ну, и люди разные. Люди разные. Ну хорошо, что. Я занимался буддизмом. Помогай этим всем. Там кто? А нет, еще вот побольше, еще больше смотреть на тебя. Да. А кто Тайси, Facebook Live. Это Facebook Live. Все да. слушают тебя, да? да? Да. Они, не поймут. Они не поймут. Нет. А переводчик? Нет. Google переводчик онлайн? Нет. Все равно не 100%. Ну, да. Мне надо идти. Да. Я рад очень рад. Видеть, да. Передайте молодой человек, что у меня знакомый, сосед, друг. Он тебя Если... знает. Да? Да, он видит. Он ходил туда с а, да, да, и да. говорит, а, я знаю его, да? Ты сказала, что много лет жили радом. Да? В одном методу. Хорошо, привет, передай. เจอเพื่อนที่เคยพักขอพักเดียวกันชั้นเดียวก,นนยกันนะอยู่ห้องตรงข้ามกันนะอยู่ห้องตรงข้ามกันแ้วก็ไม่ได้เจอกันประมาณยี่สิบปียี่สิบปีไม่ได้เจอกันยี่สิบปีเขามาวัดที่เบตนะเพราะว่าสามีของเขาเป็นนักจิตวิทยาแลา้วก็สนใจเป็นลูกศิษย์คือสามีของเขา เขาเพิ่งเลิกจากสามีคนเก่าเมื่อประมาณเก้าเดือนที่แล้วแล้วก็มีแฟนใหม่แฟนใหม่ของเขาก็เป็นลูกศิษย์ของอาตมาแล้วก็เคยปฏิบัติธรรมที่ที่วัดมาหลายรอบนะเขาดีใจมากฮ่ะมาเจออาตมาก็ตอนนี้เดินไปที่วัดทิเบตต่อนะ เดินไปอีกแักประมาณสัก200เมตรนะสองรอยเมตรก็ถึงวัดทิเบตแล้วอากาศช่วงนี้ก็กลางฤดูร้อนอยู่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่ร้อนมากนะที่นครเซนตเชนปีเตอร์สเบริเบร์กเขาบอกว่าอ่าุณหภูมิขึ้นถึง41องศานะ41องศาเป็นความเป็นอากาศที่ร้อนมากที่สุดใน 1, รอบ100กับ4ปีนะ แต่ตอนนี้ก็อุณหภูมิสบายๆวันนี้อุณหภูมิสิบเจ็ดสิบแปดองศาไม่ร้อนไม่มีแสงแดดนะฮะอากาศดูครึ้มๆแต่ก็ไม่มีฝนตกอะแล้วก็ดูท่าทางไม่น่าจะมีฝนตก ตอนนี้อีกเหลืออีกหนึ่งร้อยเมตรถึงวัดทิเบตนะก็ดีนะจมาเดินทางเดินทางออกจากวัดของเราเนี่ยวัดไทยในรัสเซียซึ่งเป็นวัดนิกายเถราวาทเพื่อที่จะมาเทศที่วัดนิกายวัดจรานจริงๆไม่ใช่วัดทิเบตนะแต่เป็นวัดของคนรัสเซียนะวัดนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่๕พระพิยามาราชจ,จง บริจาคราชทรัพย์ในการก่อสร้างด้วยนะประวัติความเป็นมาเมื่อคราที่เสด็จมาที่ประเทศรัสเซียนะฮะแล้วก็มีพระพุทธรูปที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าวเจ้าอยู่นะทรงถวายให้แก่วัดนิกายวัจรยานอย่างนี้เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่นะ ยังอยู่ในในโบสถ์ของวัดวัดแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่นะสร้างตั้งแต่ปลายศตรวรรษที่19แล้วก็ปิดตัวแบบปิดตัวแบบเบ็ดเสร็จเนี่ยในปีคริตสกราช1927ักราช1927นะเปิดตำการเนี่ยตั้งแต่ปีพุทธ,ธศักราชปีคริสกรกรนะ แล้วก็มีการปฏิวัติเมื่อปี1919แต่ว่าหลังจากการปฏิวัติแล้วก็ยังมีลามะอยู่นะมีนักบวชอยู่แล้วก็มาปิดแบบกลายเป็นพิพิธภัณฑ์สำหรับไม่ใช่พิพิธภัณฑ์เป็นอ้องแหลบสำหรับการเก็บสัตว์แล้วก็มแมลงนะ แล้วก็มีการมอบคือใหกับพุทธศพุทธสมาคมของรัสเซียในปี1995นะฮะ1995หลังการล้มเลิกระบบคอมมิวนิสต์เพื่อปี1991-4ปีนะ1995หลังการล่มสลายของสหภาพโซเวียต4ปีวัดนี้ก็ได้รับรับมอบคืนนะ ันนี้ก็มาถึงทางเข้าแล้วนะ ดสวยงามอยู่ธรรมาจะไปโยมเดินรอบอาคารนะของวัดเนี่ยหนึ่งรอบนะ <c oughs> นี่ต้นเมเปิลนะก็เอามาปลูกใหม่เมเปิลปลูกใหม่หนึ่งรอบนะเดี๋ยวเรามันเดินกันหนึ่งรอบ ตรงนี้เป็นธงที่เขามาผูกเพื่อก,กับสะดอกเคราะห์นะสะดอกเคราะห์ใครอยากสะดอกเคราะห์ก็ธงซึ่งเป็นมนเขียนแบบทิเบตเนี่ยมาผูกไว้นี่ก็หลัหญ่านะหลังอาคารก็ดูอาคารนะก็สูงใหญ่หนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นทั้งหมดห้าชั้นนะอืม ก็มีดอกกุหลาบด้วยนะดอกกุหลาบก็เริ่มบานนิดหน่อยดอกกุหลาบ เดี๋ยวเรามาหมุนกล่องมนกันนะนี่กล่องมนถ้าใครได้หมุนก็ถือว่าเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต